Добрый вечер. Я даже хочу начать с благодарности. Во-первых, большое спасибо Дмитрию Кузьмину, по печеньям которого эта книга вышла. Большое спасибо Олегу Пащенко, который, значит, оформлял. Значит, который эту книгу оформлял. Большое спасибо Наде Свейр, которая любезно как-то согласилась предоставить свои фотографии для обложки и внутреннего разворота. Жене, которая выступает устроителем этого вечера, и клубу 12, который, значит, предоставил для него площадку. Так, я путаться в проводах. Да. А план такой, что я прочту несколько текстов из вот этой старой книги, которая «Солнце животных», а потом буду читать из новой. И в конце, может быть, еще один-два текста, которых нигде нет. Так. Хорошо. Зверье коммунальных певчих щемится в бетоне, щебечет, униженно жмется, по сколькому льду за осада. А! Вот новостройка на метке слепая. О! Существляясь залив, существится, сверкаясь под ежеутренним солнцем животных. Речь к работникам судоверфи поступается лапами к морю. И месяц соленый, холодный песок. Звери, товарищи! Крупная дрожь бьет ее по лицу. Она раздевается перед ними до слов. Звери парами входят на пляж и бредут, увязая от ветра по самое взморье в песке. Выбрав место, встают на простой постелить, на постой, как цыгане в районном суде. Свитера, полотенца, мужья, мертвецы, близнецы, бадминтон. Погромче, еще погромче делать. Леня, да, если можно. Спасибо. Леня. Раз. Так, погромче. По времени. Правая половина часов качнулась, левая замолчала. Телефоны во всем городе звонят подъем. И лампы дневного света, и начало рабочего дня. С тяжелым гудком отчаливает под дождем в дождь из порта пяти морей в порт оставшихся 12. Женщина лет 36 приподнимается на руках над подушкой. 3 секунды примерно смотрит перед собой, а потом роняет себя обратно. Отворачивается от неяркой лампы накаливания в непроглядную темноту. И по этой темноте путешествует. Когда шестого часа пополудни осталось несколько минут, к нему бросается седьмой с какой-то склянкой в руках, а в ней моря и правь морями, и ночь стоит до завтрашнего дня. Твои часы, твоя победа, тройной завод, не оставляющий кузнечик, звезда пустот, но расставляющий фигуры, следит тебя, зовет с утра на процедуры, трубой трубя. Твои часы, московская музыка, завод победный и тройной, завод пружинный и войной, завод наследный и чумной, тебя зовет и смотрит неотрывно, твои часы и твой гудок фабричный. Будильник смертный, песенка твоя, все сочтено и признано и стало. Кузнечик ослепительно стрекочет в зените разгоревшегося дня. Бормочет пустота, не обжитая, что ты один ее звериная родня. Но это болтовня, брехня пустая, которой смерть живущая морочит. И говорит, ты справишься, чего ты? А он ей, ну какое там, послушай, о чем у нас в саду листва болтает. По вечерам, когда мы засыпаем, и говорит, мы поздние солдаты, мы яблоки родителей деревьев, а он ей сумасшедшая, родная, война закончилась, уже мы уцелели, пускай листва нас бормочет и поет, не справились, расстались и погибли. Но нет, еще мы яблоки друг друга, яблоки и косточки друг друга, вооруженные родители деревьев, и говорит, любимый, эта темнота еще нам предстоит, но ты ее не бойся, мы справимся, мы вместе навсегда.
Да ладно, камон, говорят русские бабушки, толпящиеся у могил на Пасху. Да ладно, камон, соглашаются их мертвые, откусывая яблочко, запивая простой водкой из простого стакана. Да камон, говорят, не парьтесь, живые товарищи, а спасибо вам, что пришли. Эх, яблочко, говорят мертвые, дорогая родина, ты. Спасибо за фрукты, за водку и бутерброды, за свежую краску на металлических прутьях. Камон, не грустим, веселимся, камон, и все идут танцевать, и все танцуют идти. Пати, пати, орут мертвые бабушки, тут из автобусов высыпает камон, камон, everybody, и поет что-то вроде: ты моя Пасха, яблочко ты мое, а я твой камон, я твой Беслан, твой талисман. Несколько дней приснилось, еще несколько прожил как смог. Old Ship of Zion. А мы тонем, тонем, пишут столичные журналисты. Тонем, тонем, пишут либеральные батюшки, разогнанные начальством по медвежьим углам. Тонем, тонем, подтверждают телеграфисты и корреспонденты с мест. Тонем, тонем, сигналят с юга. Тонем, тонем, стонут писатели. Тонем, тонем, молчат рог звезды. Тонем, тонем, кричат художники. Воды над нами смыкаются молча, не различая во сне неразрывном журналистов, матросов, рыб, гастарбайтеров, рыбаков. Безразличная белая кровь русского ледовитого океана смыкается над головами работорговцев, работодателей, музыкантов, каторжников, поэтов, телеграфистов. Над провинциальными полицейскими участками, над девятичасовыми выпусками новостей, над усталыми служащими районных судов, над следственными изоляторами безвременного содержания. К небесам взывает гопник с окраин. Разве я не человек и не брат? Брат, брат, успокаивает его небеса. Подожди, брат, спасение близко. Мы же тонем, тонем, взывают к закону сотрудники МВД. Тонем, тонем же, подтверждают судебные исполнители. Тонем, тонем, взывают к оружию безоружные. К оружию граждане взывает оружие к безоружным. Формируйте уже свои батальоны. Безразличные ледяные волны срастаются, как зашитый рот. Первыми всплывают тела рыбаков, священников, солдат, невиновных. Снег электронный и глухой лежит пустой возвышенности русской до самой западной Двины. Он чистый, страшный белый лист, и он шумит у нас у всех в крови, внутри, над нами, под ногами. Он говорит сквозь шум: скажи, скажи, не бойся, я ничего не сохраню. Леса в лесах, в лесах вдруг Ростов. И снова снега, послезавтра Новосибирск. А на исходе пятого дня Комсомольск, Мономур. Страница газетная шелестит. Сама еле жива, заголовки поблескивают, всплывают, как рыбы, лицами кверху. И так качаются на мелкой волне ноября. Птицы по веткам уселись, молчат. Тут некоторые реки кровоточат, а другие реки ворчат и волчат. Приходи же в светелку, светелку мою на краю обитаемых областей мира, где краят мои мордатые толстые менты, мясные визжащие лоскуты из таких, как ты. Приходи же в светелку мою на краю микрорайона Южное Бутово, приходи, не бойся. Светелка, окошко, на окошке бложка, на бложке вошка, скок, прыг, прыг, скок, шмык, шмык, ты же сам себе ножницами отрезал язык. Мир нетварный, существует во сне без конца. Тварный мир только восхотел живого мясца. А уж глянь, доедает птенца, живца догрызает человеческого мальца. Обдирает мясо с костей, урчит и не замечает, что рыбак его подсекает, крючком разрывая чрево, вытаскивает в зимнее холодное небо.